Всем привет! Ростов-на-Дону. Завершаем зимний сезон. Сегодня завершили очередной объект. Последний день зимы. Сдаем и заходим в весну. Значит, что интересного по этому объекту? Мангал стоит на веранде частного дома. И конструкция уникальна тем, что мангал подключен к дымоходу, к которому подключен камин. То есть два прибора работают в один дымоход. Такую задачу поставили, когда дом проектировался. С самого начала, с фундамента меня пригласили, я сделал расчеты. Строители заложили стальную гильзу вот в этот дымоход, и гильза утеплена. При расширении она не толкает кирпичную кладку, то есть все сделано правильно. Затем построили камин, подключили к дымоходу, и построили мангал, подключили к этому же дымоходу. В мангале имеется задвижка, которая перекрывает дымоход на тот случай, когда работает камин. Ну и соответственно наоборот. Шибер в камине перекрывается тогда, когда работает мангал. То есть заказчик сразу же был поставлен в известность о том, что приборами придется пользоваться по очереди. Но при этом получился дымоход компактный и по цене, соответственно, сами понимаете, один дымоход — это не два дымохода. Ну, в общем, вот такая работа. Сейчас посмотрим поближе. Детали под шампуры. Освещение работает. Сейчас мы, когда растопим, все это посмотрим. Здесь управление освещением. Это управление задвижкой. Закрыто, открыто. Задвижка литком. Все комплектующие приобретались в компании Печной дом. Очень удобно, надежно, выгодно. Пройдем в дом. Вот здесь находится камин. Будет покрашен белым цветом, так задумано по дизайну. Решетки не установил, тоже белые, потому что малярные работы предстоят. Это выведен кабель освещения от мангала. Электрик спрячет под штукатурку, и там будет коробочка распределительная. Это провода для подключения телевизора. Вот такая работа. Сейчас посмотрим, как все это работает. Камин я уже выкладывал на канале. Сейчас два в одном. Звоните, пишите. Приедем, построим. Мангал работает. Сегодня ветра нет. Великолепно. Сетка открытая, периодически ветер набегает, пытается выбить дым, но тяга великолепная, тут же все идет в трубу.